Всем привет, это Шучи. Города. Или зеркало монстр свист смерти. И зомби убивают людей. Будьте осторожны, эти монстры. Он очень опасен. Не попадайтесь ему на глаза. Боже мой, это кто? Нет, я новости. Тем временем Петровичи и Олега. Я вообще говорю, да, ну я поработаю тут, а ты потом придешь. Да, ну тебе. Давай. Чё? Олег. Олег, ты там живой? Говори, ну говори же ты. Олег, ты живой? Ну говори. Кровь, ну как. Что еще такое? Ну вот, так и выглядит. Кровь. Ладно, пойду я куда-то. Посмотри на свои деньги. Где мои квинтиллионы? У меня буквально с прошлого видео были квинтиллионы. Куда он их забрал? А теперь на свою базу. У меня был перфекционист на Докторине, Стропори Элефант. Сэмми, что? Просто за что он меня опять все забирает? Не переживай. То есть Don't worry, не переживай. Окей, как говорится, Don't worry, be happy. Будь веселым. Будем их открывать и надеяться, то, что нам выпадет Стропори Элефант. Потому что он тоже является едой. Учитывая то, что фиг и авокадо мы просто купили с конвейера, по идее он засчитывается. То есть он нам больше не нужен. Поэтому надеюсь, что с лаки-блока он не выпадет. Но поехали, мы открываем наш первый лаки-блок. Представляете, сколько там брейнротов, там как будто бы штук 20. И это Перита Бурита! Нет пути! Да сколько раз ему говорить? Но разу никогда не видел. Поэтому я его очень сильно хочу. Он сейчас проскользнул где-то здесь. Так. Вот, он там был. Из-за деля красоты. Это
нормально, что ты падают только одни секретки? Одни секреты. Падают. Так, мои любимые скобочки, как иначе. Шикарно. Так, продолжаем. У нас еще есть следующий ряд. У меня даже, понимаете, лагает скилл Брейнрот, когда я открываю эти. Блин. Короче, лагает, когда я их открываю, потому что слишком много Брейнротов находится в этом. Бак не справился. Простите, жуки. Мы тебя прощаем. Мы тебя прощаем, Сэмми. Ну ладно. Рина Тостерина. Хорошо. В целом мы увидели заранее, кого мы получили здесь. Но ничего страшного. Ничего такого жесткого не было. Рина, я сегодня индекс заполню просто на максимум. Друзья, поставьте лайк, пожалуйста. Погнали. Открываем следующий. Я хочу Strawberry Elephant. Пожалуйста. Пожалуйста. Это круассан красивый, типа круассан. Неплохо. Хорошо. На самом деле так много предметов, которые связаны с едой. Вообще офигеть просто. Так, дальше. О, Такарита без секрета. Я ее тоже люблю, если честно. Подожди, так это реально, это так на велосипеде. Так куда вы едете, говорит? Мне же было 300 миллиардов. Нет? Сэмми, where is my money? Тебе слишком легко. У тебя мега аура. Ну спасибо, спасибо, спасибо. Да, я согласен. Аура у меня реально очень жесткая. Это точно. Вы знаете, кто приходит ко мне на стримы, все знают то, что я выбиваю всех редких предметов моментально. Так, погнали, открываем следующий. Следующий, так как пиццай лаки блокинг мы получаем. Карамелла фильтрелла. Ладно, это у нас карамелька. Третий этап. Вот здесь давайте сразу же несколько штук будет, почему бы и нет. Господи, смотрите, как листьев. Боже мой, анимация. Это 8 часов нас. Короче, ладно, начало у нас был, а вот и повтор. А вот и, к сожалению, повтор. Дамы и господа, как листьев. Это тоже было, это тоже было. Это просто